От кого я собрался прятаться? Привет, дорогой друг, ты находишься на канале Не Выживание. Сегодня я в очередной раз выбрался в лес. Холодно у нас вообще, минус 26 температура. Все ресницы уже померзли. В общем, первым делом я тут нашел себе местечко в лесу и хочу развести огонь, чтобы и греться, и еду, чтобы согревать, и чаек. А потом уже буду заниматься благоустройством данного места. Приятного просмотра.
Что это за порода такая, а? Все, чаек уже, наверное, вскипел. Можно его сейчас заваривать и к приготовлению основного блюда переходить. Хорошо. Что, снимаем тебя? Ух. Ух, ух, ух. Ух. Опа. Так. О, хорошо. Оно же ведь как, для меня же главное не какое-то там бушкрафт убежище построить или еще что-то. Нахрена мне сейчас бушкрафт убежище? От кого я собрался прятаться? Конечно, все интересно, но сейчас у нас потеплело, кстати. Сейчас минус 22 всего. Но ощущается уже гораздо лучше, чем когда было минус 26 утром. Вот. Поэтому я сегодня решил особо не заморачиваться, развести костерок, чайка горячего попить на природе. Вот, сейчас еще кое-какое блюдо приготовлю, да, все. Я поеду домой. Не буду сегодня ничего грандиозного строить. Настроение не особо для этих вещей. Вот. Главное просто на природу выбираться. Неважно, холодно, жарко, дождливо. Если брать дождь, так это вообще красиво. В лесу, знаете, как классно, когда дождик идет. Такой свежак, а. Вот такие вот дела. Столик себе сварганил, такой импровизированный. Роскошно. Ой, роскошно. Отлично. Я просто счастлив. Так получилось то, что на этих всех новогодних праздниках у нас температура была в городе, где я живу, и в области, практически по 30 градусов, иногда и выше. И с женой, с ребенком никуда не выйдешь. Я хотел в лес еще тоже до этого ехать снимать, но тут такая температура, у меня телефон, батарея сразу сажалась. Вот это вкуснятина, а? Смотри какая, а? С беконом,
Сосиска. С чайком-то горячим. М-м-м. Да с лимоном. Опа! Бекон хрустящий, слов нет. М. М. А я сегодня, наверное, даже не буду здесь засиживаться долго. Тем более костер уже догорает. Сосиска дожаривается с беконом. Пойду-ка я сегодня, у меня сегодня такое вдохновение. Пойти еще поснимать лес. Тоже покажу все это. Хочется поснимать лес. Настолько сейчас красиво здесь. Солнышко пробирается сквозь деревья, сквозь кроны сосен, лиственницы. Обалденно просто. Я уже отогрелся, наелся, напился чая. Поэтому пойду снимать красоту. А какое небо? Голубое-голубое. И белоснежные кроны деревьев.